В рамках практики ассимиляции и геноцида, проводимой коммунистическим правительством Китая, в течение многих лет усиливается воздействие на детей народов, проживающих в Восточном Туркестане. Так, Китай делает ставку на национальную идентичность, которую описывает как создание единого типа людей, уничтожая изначальную национальную идентичность. Согласно сообщению, опубликованному 5 ноября китайским пропагандистским агентством Годдаг, законодательный орган Синьцзянь-Уйгурского автономного района вновь обнародовал постановление о защите несовершеннолетних. Пакистан издал постановление, согласно которому иммигранты, не имеющие законного вида на жительство, должны покинуть страну, иначе они будут депортированы. Уйгурским туркам также грозила депортация. Согласно распоряжению правительства Пакистана, все лица, которые, как было установлено, проживают в Пакистане без соответствующих документов, будут арестованы и отправлены в центры депортации. Политика депортации Пакистана также затронула уйгурских турок, проживающих в стране. Уйгурским туркам, которые долгое время жили в Пакистане, грозит депортация пакистанской полицией. Уйгурские турки, которые ранее мигрировали в Афганистан из Восточного Туркестана, бежали от войны из-за вторжения Советского Союза в Афганистан в 1979 году, эмигрировав в район Докхасу в Равалпинди, Пакистан. В настоящее время в районе Докхасу проживает в общей сложности 100 уйгурских тюрков и 20 семей. Китай ответил на утверждение специальных докладчиков ООН о том, что школы-интернаты в Тибетском автономном районе предназначены для ассимиляции детей коренных этнических меньшинств посредством формального образования. Эксперты ООН отметили, что около 1 миллиона детей, принадлежащим коренным этническим меньшинствам в Тибетском автономном районе Китая, были разлучены со своими семьями и подверглись культурной ассимиляции в государственных школах-интернатах. Власти Китая импортировали современное оборудование, используемое для создания ядерного оружия через частные компании, несмотря на санкции США. Согласно публикациям СМИ Тайваня, по мере того, как технологическая война между США и Китаем все больше заходит в тупик, Китай, похоже, не только ищет способы импорта передовых микросхем, но также находит способы импорта ядерных материалов и высокопроизводительного оборудования, известного как механические ресурсы. Как известно, ВПК Китая были включены США в список экспортного контроля. Но эти шаги США не могут помешать Китаю экспортировать такие страны, как Япония, Германия и Тайвань через поддержанные и сторонние частные предприятия. Предложены различные меры, которые можно было бы предпринять, чтобы предотвратить возможную попытку вторжения Китая на Тайвань, предотвратив хаос глобальной повестки дня. 8 ноября на веб-странице Министерства иностранных дел была опубликована статья под названием «Правильный способ остановить китайское нападение на Тайвань». В статье говорится, что США должны разработать всеобъемлющую стратегию угроз Китаю, чтобы предотвратить китайскую осаду или оккупацию Тайваня, в том числе военную. Кроме того, подчеркивается, что также должны быть приняты меры политического и психологического убеждения. В статье отмечается, что если США хотят помешать Китаю атаковать Тайвань, они должны уделять первоочередное внимание четкому и решительному сигналу поддержки Тайваню. Министр финансов США Джанет Йеллен заявила, что они договорились активизировать контакты с заместителем премьер-министра Китая по экономическим вопросам Хи Лифиинг, выразив подверженность в совместной работе над глобальными проблемами от долговых проблем до экономических проблем, связанных с изменением климата.